Привет, заячка! сегодня буду играть в новую игру, давайте мы почнем. Европа охвачена Второй мировой войной, Германия оккупировала Норвегию. Война закончилась, Норвегия освобождена, народ ликует. После пяти лет оккупации можно искоренить все упоминания о нарцистах. Три года спустя вы взяли в семью ребенка. Спасибо, что решила здесь Клауса под опеку. Здесь он не мог оставаться. Спасибо, что решила взять Карин под опеку. Здесь она не могла оставаться. Давайте возьмем Карину. Тут у нас ее фотки. Ну все, у нас игра начинается. Я дома. Привет, хорошо, слив провели время. Привет, Кэрин. Хорошо поиграла слив. Уже темнеет, пора готовиться ко по сну. Е давайте выберем перше. Ага, было весело. Мы слив лучшие друзья. Мы нашли чудесный на в лесу. Думали внутри спрятані сокровища. клад. а потом пошел дождь. Но это нас не остановило, мы решили охранять пенек. Слухать дальше. А потом, а потом... А потом оказалось, что в пеньку ничего нет. Но кто знает, вдруг тролли просто не успели спрятаться там клад. Мы еще раз ходим в том пеньку попозже. Ну надо же, вот так чудеса. Здорово, похоже, вы слив отлично провело время. Играю в догонялки под дождем опасно. Давай это выберем, что играть под дождем опасно. Мы не играли. Ой, уже поздно. Солнышко пусть не видать. Единиц времени. Проводит день выполняет действия за доступные единицами времени указание в верхнем левом углу Нажмите на значок единицы времени Чтобы пропустить одну единицу времени Только вот, я хочу тебе кое-что рассказать Смотри, это подарок от Лив У меня ведь завтра день рождения Можно сегодня открыть? Я одним глазком гляну Что? Нет, пройдет время, тогда ты и посмотришь хм, Думаю, Лив была бы против ты еще спрашиваешь? Конечно, можно. И то верно. Интересно, что же внутри? Новая почта. Вам пришла почта. Нажмите на конверт, чтобы его открыть. Это действие занимает единицы времени. Риана совет. Во дворе был замечен кот, Поедающие цветы на клуб. С этого дня придуем от хозяина на выпусках животных на улице. Это что такое, а? Взрослая штучка из 1000. тысячи. Без тебя буду скучно, и мы же решили сегодня искупаться. Ну давай-то покупаем Карину. Буль-буль-буль. Собачка -буль -буль. нас потратила все времени. А кушать скоро будем. Питание. Еда находится на кухне. За одну единицу времени Карин может съесть столько, сколько захочет. Ну давай ты поясы. Давай бутерброд, жует. Вкуснятина может добавка. Спасибо, было вкусно. Взывает уже поздно. Даже солнышко легло спать. Глаза засыпать, пора в кровать. Уже поздно, и Карин пора спать. Карин стоит уютнее, если почитает сказку на ночь или приласкать ей. Поскорее без осно, тогда завтра наступать быстрее. И я стану совсем большой, ждут, не ждут. Лив говорит, что антенна рождения ей достала целых три подарка. А сколько мне подарить? Засыпать тебе а ждут чудесные подарки. Целых три? Хм, похоже, Лив та еще выдумка. Карина, тем, что мы имеем. Я думаю, требует сказать это. Карина, надо Ну, да. Хм, угу. Лучше подумай о том, как и завтра будет чудесный день. Хорошо? Поврем Поверь мне, мы отлично пройдем время. Хорошо, до завтра. Чтение писем с гадатой со временем соберусь. Чтение всех за раз будет стоить только одну единицу времени. Обязательно пошутить под нос, лежать, когда он заполнен. В завершение дня, когда вы будете готовы завершить день, идите в спальню Карин и коснитесь лампочки, чтобы выключить свет. Теперь у нас суббота. Ох, доброе утро. Умывайте Карин, чтобы ее разбудить. Ой, сегодня же мой день рождения. Я вчера ладово уснула. И сегодня уже целых семь, целых семь я выросла. Хм, ну, давай-то первый. Ура, теперь я совсем взрослая. Лив должна мне прислать поздравление. Пошли проверим. Да, то мы сначала ее накормим. с днем народе. Жаль, что не могу отпраздновать его с тобой. Скорее бы в школу, чтобы видеться каждый день. Ты лучше. Лив, кстати, я вчера потрогала тролля. Это же письмо от Лив. Ого, похоже, она правда видела тролля. Вот бы Лив сегодня пришла. Хочу играть с ней каждый день. Жаль, она... Сейчас она нас в вы у Хеймена. Ой, подарок отрів, чуть про нього не забыла. Ну, тепер то можна відкрити? Ого. Ура, мяч! мені подарили мяч. Давай зіграємо. Ігри, нажміть, щоб бросити мяч Калін. Ігра з Калін тратить одну единицу времени. Слово имениннице закон, давай попозже, Тільки на сейчас Калін. Здорово! И... ха! А теперь, чем занимаемся? свободное время Выберите, как провести свои деньги? У единицы времени разделены на четыре периода. совмещайте работу по дому и работу у ребенка. Ой, это и опять про рождение. В общем, Лил говорит, что мама испекла ей торт. Как думаешь, можно? Можно мне торт? Я люблю сладкое. Конечно, прямо сейчас торт тортом займусь. Хочу вкусный торт. Ох, уже в слюнкой такой. Магазин нажмите на окно, чтобы выйти на улицу. Там вы можете найти магазин в другие места. Так, ну тот самка у нас и молоко. Да, это же кашу купил. Прости, я поиграла по луже и немного испачкалась. Вся рубашка тупо грязная и мокрая. Так то, лучше? Спасибо. Ничего страшного, даже иногда пачкается, но переживай. Фух, будь ты знаты. Так что насчет торта? Я в первый раз буду печь. И чем торт? Так, здорово. А теперь можно... Тру, га Не, не, вот вы что на кушать. Обожаю торты, а ты говоришь самые вкусные. Ух ты, ты мне? Интересно, тоже внутри? Ура, цветные крылыши, как я и раз и хотела, спасибо. Пожалуйста, Кари. Эти крылыши удалось мне на бесплатно, береги их. Хорошо, буду и беречь. Еще раз огромное спасибо за подарок, мне он очень понравился. Ой, я кое-что придумала. Давай я его порисую. Помоги мені розкрасть малюнок і будемо коммуну там рисувати. У нас тут виселки. Чудесний день. І колише чудесний. І можна-можна іще пора. Хоч чуть чуть, щоб не народження заканчивався. Даже не знаю, яка Кому-то вже пора в кроватку. Не, а я совсем не устала. Я не хочу спать. Сегодня был чудесный день. Доброй ночи, Карин. Тебе понравился день рождения? Ну, друга. Да, очень спасибо тебе. Было здорово. Жаль только лев не пришла. Как думаешь, мне подарили подари еще что-нибудь? Карин, ну, с тем, что мы имеем. Я это вольно. Правда. Почитаешь мне перед сном? Почитаешь мне перед Конечно, мне... почитаю. Ура! Чтобы посчитать сказку, нажмите на клей, пока Карина уснет. Доброе утро, вот и новый день. Ой, мне же во вторник в школу. Как ты волнуешься? Остался еще один день. Жду, дождусь. Давай там поесть, хай и помыться. может попробуем что-то еще, как думаешь? Мы сейчас едим это блюдо, но хотелось бы чего-нибудь горячего. Мне тоже. Скоро я буду еще работать, тогда это достану по разнообразию. Надеюсь. Еду ведь не обязательно покупать, ее можно отыскать. Тем более, в воскресенье все магазины закрыты. Улица открыта и новое место лес и озеро. Но ну, пишите. Соберите еду, цветы, сосновые шишки и даже построите с ней руках за одну единицу времени кожи. Дыхые животные очень редко появляются. Нажмите, чтобы накормить их, но требуется единица времени. Ого, смотри, сколько тут всего можно собрать. Эй, я до вам вот надо спрятаться. Можно сделать черничное варенье. Давай это сделаем. заработала на старую фабрику предлагаем стабильную работу с понедельника по субботу меня заинтересовало ваше объявление о найме работников на фабрику я очень трудолюбивый человек который будет рад стабильной работе прошу рассмотреть мою кандидатуру я устала Слухай, я тут рисовала и кое-что придумала. Я тоже могу зарабатывать деньги и буду продавать свои рисунки. Малышка, ты такая милая, но надо ничего продавать, просто будь умницей. Эй, я вообще-то уже взрослая, тоже могу помогать. Почитаешь мне сказку на ночь? Тебе уже давно пора спать. Ну вот, тогда спокойной ночи. <звы> Доброе утро. Сегодня Ли возвращается. Можно будет поиграть с ним в обед? Разве ты не хочешь проверить почту? А что там написано? Теперь у меня есть работа, это здорово. Только привет, чтобы оставлять одну. Работа это хорошо, только я буду по тебе скучать. А может ходить ты вместе с тобой, я бы тоже могла поработать. Работа на фабрике ужасно скучная, пока есть возможность лучше высылать. Вот так, что ж, веселье я люблю. Тут я с тобой согласна. Хм, помнишь, я просила тебе заштопать мою старую одежду? Вещи хорошие, я их люблю. Вот дырка мне нравится. Я вернулась, мысля так здорово погуляли. Можно я пойду спать? Завтра утром я уже буду в школе. Я вот думаю, каково это ходить в школу. Похоже ты волнуешься, тебе вообще хочется в школу. Не знаю, думаю да. Хочу, чтобы у меня появилось много новых друзей. Слухай, если вдруг кто-то решит тебя обидеть, не обращай внимания. О, а зачем кому-то надо бежать? Некоторым просто нравится бежать друг Так же мы устроены. Можешь почитать мне мою любимую сказку. Уже слишком поздно, Карин. тогда спокойной ночи. Сегодня важный день. Я пойду в школу, тепер я совсем взрослая. Готова к важному дню? Ага, почти. Ой, что там забила? Тобі ж сьогодні на роботу. Може, ви ж скоро мы копию деньги на ранець, і в розі його даже можно купити в магазині. Я постараюсь его купить, дату по хватит ли мне денег. Так, думаю, на все можно заканчивать, что ж. Всем пока!